В этом году очень много персиков, поэтому оно уродилось мелковатой. Но на дереве очень много ее. Ветки же согнуло, видно. Дерево мы не обрабатывали, поэтому натурально чистый продукт. Вот он уже зрелый. Он созрел. Ну мелкий, правда. Потому что ее много. Красота прям. Ветки гнутся. Пчелы летают, осы летают. Сладкий. Вот этот вообще мелкий. Потому что много ее. Вот и персики. А вверху еще не дозрел. А вот боковая ветка, она уже весь созрел. Класс. О, пожалуйста. Прям красота. Персики, персики. Ну-ка. О, как пахнут персиками. Класс. Супер. Очень сладкий.